Y no te voy a negar, estamos claros y ya. No te lo voy a negar, no te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros, estamos claros. Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar, como ves. No le vamos a bajar, man. Y no te voy a negar, estamos claros y ya. No te lo voy a negar, no te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros, estamos claros. Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar, como ves. No le vamos a bajar, man. Y no te voy a negar, estamos claros y ya. No te lo voy a negar, no te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros, estamos claros. Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar, como ves. No le vamos a bajar, man. شو هاي ذهبة بين؟ ما تزهقش عم بعمل فيديو أنا. Всем доброе утро, хотя у нас уже добрый день, скорее всего, нужно говорить, потому что сейчас уже 1:30, я сейчас поеду за пацанами в школу. Утром я была, как вы уже поняли из моего видео, я была в торговом центре с моей младшей невесткой. Вот, мы так погуляли хорошо, позавтракали, купили там несколько кофточек, я купила пацанам, так как уже скоро закончатся скидки, которые должны быть были Black Friday, Черная пятница. Вот она у нас уже длится с начала недели, с воскресенья. И сейчас уже практически даже скидки продолжаются, но выбора уже практически нету, потому что в начале недели люди уже все раскупили, скупили. Вот, поэтому выбор небольшой. Поэтому купила самое необходимое, что мне нужно сейчас, вот именно сейчас. Я купила себе сумку, я купила себе кошелек, потом это все покажу, потому что сейчас я уже поеду за пацанами. Когда приеду, я покажу. Да, у меня ужасное лицо, ужасное высыпание. Я не знаю, с чем это связано. Может быть, погода меняется, может быть, гормональная, может быть, еще что-то. Короче, я не знаю, почему у меня такое с лицом, поэтому я сейчас ничего не наношу на свое лицо. Естественно, я его купаю, умываю, чищу, но никаких мейкапов и так далее не наношу, потому что я хочу... Мне кажется, если я нанесу мейкап, то мое лицо будет еще хуже. Поэтому сейчас только чистая вода, мыло и очень хороший крем. Мне подарила мой косметолог, у которого я сейчас работаю, Алена. Она мне подарила такой крем, увлажняющий крем фирмы. Фирмы Maccabeam. Это фирма, с которой она работает. И просто потрясающий крем, он мне очень понравился. Он действительно даже не то, что он увлажняет кожу, он еще и успокаивает. Поэтому вот мое вот это вот состояние было еще хуже. 2 дня я уже пользуюсь этим кремом. После душа я наношу этот крем на ночь. Вот, и мне кажется, что мое лицо немного стало лучше. Вот, продолжу его наносить вечером и посмотрим, что будет.
И так как я уже сказала, я покажу вам все, что я купила после того, как мы приедем из школы, заберу пацанов. Вот. Ну и на пока что все. Мы сегодня первый день разожгли костер. Не потому, что у нас там дома ужасно холодно, просто так, пацанам захотелось. Вот, ну, папа, как всегда, наш не может отказать своим мальчикам, поэтому мы вон кинули немножко таких вот тоненьких дощечек и сделали небольшой такой огонечек. Классно, так, но все равно так дома тепло стало, хорошо, уютно. Просто замечательно. И да, у нас изменилась погода. Вот недавно буквально я делала видео, говорила, что у нас тепло, и вообще не чувствуется, что скоро будут новогодние праздники, и зима, и так далее, и тому подобное. Ну вот, прошло 3 дня, и у нас сегодня был такой ливень, погода изменилась, на улице холодно, дома тоже чувствуется, что достаточно прохладно. И когда мы были в торговом центре со моей невесткой, был очень сильный ливень и град. И град был очень-очень большой. Вот такие вот дела. Так что мы, наверное, сейчас будем уже одеваться, переодеваться. Ну, то есть пижаму. Принимать душ, чистить зубки и спадки. Да? Спадки будем? Нет? Да нет, все-таки, наверное, да. Ну, всем спокойной ночи.